Я хочу спросить у профессора, кашель с точки зрения врача, это плюс или бывает минус? по-разному. Дело в том, что кашель может быть бесполезным симптомом, кашель может быть защитой, кашель может быть симптомом, осложняющим другое заболевание. Но тем не менее, при простуде, когда организм пытается откашлять... Простуда обычно это кашель, при котором раздражаются кашлевые рецепторы. Вирус воздействует на клетку, клетка выделяет разные вещества, вещества провоцируют вот этот кашель, и возникает один из видов кашля, который называется медиаторным. Но второй кашель – это гораздо более серьезный кашель. Это тогда, когда очистительные силы бронхов не могут вывести, как у нас в норме всегда бывает, мокроту незаметно, вернее, бронхиальный секрет. Его слишком много, он вот такого зеленого цвета, и тогда эта мокрота доползает до рецепторов, раздражает эти рецепторы, и кашель эвакуируется с помощью кашлевого рефлекса. Кашель – это защитная реакция организма. Дело в том, что когда в бронхах возникает воспаление, в них образуется мокрота и начинают размножаться бактерии. С помощью кашля организм выводит все это наружу. Бронхи освобождаются, и воспаление проходит, а вместе с ним проходит и кашель. Что такое кашель, мы поняли. Да, это реакция. А теперь как его лечить? Ну, наверное, отхаркивающее средство. Первая группа препаратов для кашля, который связан с заболеваниями легких или бронхов, это препараты, влияющие на слизь, которая образуется, на мокроту. Что они делают? Эти препараты разжижают мокроту, изменяя ее химическую структуру. Вот мы тут мокроту изобразили жестоко, густую, и сейчас мы ее будем разжижать. Берите. Вот смотрите, Всё, уже почти наша мокроточка, которая была густая-пригустая, растворилась до мелкого кусочка, который я даже не могу поймать. Другая группа препаратов – это так называемые отхаркивающие препараты, которые позволяют мокроте более легко отлепляться от стенки бронх.